опубликовано не было. Соответственно, были нарушены э, данные процедуры. Поэтому э, мы подали иск про признание незаконным это постановление Кабинета министров. Сегодня мы видим, что судьи проигнорировали судебное заседание, только что Вадим заметил одного из судей, который он ушел okay. машину только что. Поэтому можно говорить о том, что э, судьи есть на месте, но на заседание они не вышли только по причине того, что пришло достаточно много журналистов. И хочу... из истории этой борьбы хочу рассказать. То есть, когда писал я еще в, в декабре, д... декабре, 2011 года, то есть писал я в охрану культурную спадщину с просьбой то есть установить памятник этой архитектуры или не памятник, дать ответ, потому что тогда уже было видно, что они хотят его создать. Охрана культурной спадщины еще в декабре 2011-го отвечала мне, что это памятник, несмотря на то, что указ Кабинета министров был подписан 15 августа 2011 -го года. То есть, а уже э, в, э, в феврале с, составляла акта э, как просто здание, которое находится на территории историко-архитектурного заповедника Стародавний Киев, э, то э, и копию приказа я получил чудом, э, именно который поступил в на Спасскую вохорно-пультурное где сегодня заседание будет по обговорению генплана, э, то они получили 5. Января только, 5 января, копию указа. То есть это проверяющий урон, он не мог не мог даже подготовиться, не мог составить там акты какие-то противодействия. Просто укрывали не только от граждан рядовых, а и от структур городской администрации, которые должны этим заниматься, контролировать, вот. контролировать все эти процессы. Так отметить про то, что суд не удовлетворил лопотание про забеспечение позову, отказал, так как якобы не было достаточно доказательств, которые свидетельствуют о том, что ведутся работы, да? начало строительных работ. Но в судебное заседание мы предоставили документы, и сегодня в том числе мы через канцелярию подадим декларацию компании «Укрреставрация», которая свидетельствует о том, что начали строительные работы. И еще недавно получил ответ из, это же всегда Венграновский, да, подчиненный Вечерского, подписывал эти указы, ну, то есть по гостиному двору на реконструкцию, на реставрацию, как они там обзывают, а потом переделывают эти названия. То есть вообще кроме реставрации ничего не должно быть, потому реконструкция, это совсем другое строение. Вот, Получили документ от Министерства культуры за подписью Вечерского о том, что он никакого разрешения на реконструкцию не давал, о том, что он неоднократно э, предупреждал вот эту новоявленную реставрацию, э, предупреждал, что проект реконструкции э, надо предоставить утопику на рассматривание. То есть и эта бумага есть у меня могу показать кому интересно из журналистов э, сфотографировать. То есть сам Вечерский начальник Венграновского, не давал никакого разрешения на реконструкцию. И то есть уже идет они сами себе перечат. В одном документе Венграновский подписывает, что давал разрешение, а его начальник Вечерский говорит, что Министерство культуры никаких разрешений не давал. Так что фальсификация постоянно идет то есть, по этой теме. Обманы и издевательства над людьми. Кому интересно, могу дать сфотографировать этот документ. Давайте. Да, давайте. Расчет. Там несколько вариантов. Министерство культуры. Скажи спасибо всем, кто пришел. И было, пусть будет длительные, ждут, когда следующее собрание будет. Ага, увеличить нельзя? Да, да можно увеличить. Да, да нет, а, получается, что...